похоже на забрало. Не забрало, получается, спереди скло. Переднее скло. Відсутня. А? Хорошо. Все в гараже. Позвони адвокату. А это выкатили они. Они выкатили, то есть они в гараж вторглись и выкатили. А памперсы дай, пожалуйста. Памперсы дай. То есть реально приехали, то есть забежали, все, вот это вот такой беспредел. Мне все равно. Мне главное, заберут мотоцикл. Какой эвакуатор вывезли, а куда их повезут? Мне главное. А? Номер эвакуатора запишите сразу. Понятно. И на основании чего они у нас, собственно, изымают, они вам не предъявляют, правильно? Мне, когда вы заезжаете на эвакуатор, я спрашиваю, в какой да. бокс машина? Ну да. Правильно? Да. И номер эвакуатора. Да. Вывозят машину, номер эвакуатора с какого бокса и номер Ну, машины. в данном случае, А то что есть, здесь будет? да, то есть вы же как бы являетесь свидетелем изъятия мотоцикла, то есть, как, ну, в принципе, правильно? То есть мотоцикл будут изымать, то есть, ну, как бы, вот помогите нам, то есть, порешать ситуацию, потому что это реально Ну, беспредел. завтра к Юрию Ивановичу, к председателю. Вы у него снимали этот гараж, Да, арендовали у хозяина. да, Правильно? естественно, конечно. Мне какая разница? Я знаю, что вы здесь часто ездите. Я вас вижу постоянно. А что у вас? Сколько у вас этих мотоциклов? Я их что, проверяю? Номер эвакуатора. Можно записать? Спереди, там спереди есть. А там записывай. везите, не везите. Нам абсолютно все равно. Зря. Чтоб не сказали, что мы прохлопали, и у нас украли. Они же, вон, говорят, автобусом завезли. Естественно. Отметку, как она заезжала, номер автобуса показали. А что, они автобус имеют право обыскивать или что? Ну, Книга въезда и выезда есть. Есть рішення Київміськради, якщо ви знаєте, законодательство, там Ну, є. ну, ну. Там передбачена документація, яка повинна зберігатися в гаражно-будівельному кооперативі. Естественно. Посмотрю, есть ли у них там отметки. естественно. Ну, Какие отметок, А когда? естественно, Это море. месяц А тому. подождите, это месяц, Когда вы два, заводили? ну. Она ей должна быть прошита. А я помню, мы уже давно завозили. Мы же соревнования ездили, ну. Сейчас будем разбираться, куда его вообще завозили сюда. это дело. Своим ходом он сюда не заезжал, так как используется на Каким образом треке. он вообще попал в Украину? Вы можете дать ответ? Конечно. Каким? Он был поставлен на учет в Федерации мотоспорта Как Украины. он попал на территорию Украины, скажите? У Федерации мотоспорта спрашиваете. С чего вы взяли, что А он с вы-то Италии? кто к этому С чего вы взяли, что он с Италии? Ну так, я допускаю. С Испании, без разницы. С чего вы взяли, что он с Как Италии? он почтился на территорию Украины? Можете дать ответ? На территории Украины он очутился, был по счет справки приобретен у предприятия. Если у вас есть еще справка. Ну ее же нету, мы же проверили его. Как вы проверили? Есть такая- Как вы проверили? Вы, Автоматизованные массивы есть такие, знаете? Информативно-пошуковые системы есть. Да, естественно. вот там его нет. Подождите, вы проверяли на транспортное средство. Это не является транспортным средством для дорог общего Там вы пользования. можете взять Это правила является- дорожнього руху. Правильно. Витягом закону України про дорожній рух Ну, 93 ну. року. Там, зокрема, написано, що транспортний засіб. Это не да? транспортный Так ви засіб. прочитайте, що таке транспортний засіб. Що взагалі таке транспортний засіб? Ви знаєте визначення? Это Транспортного спортивный засобу. Ви инвентарь. знаєте, що таке визначення транспортний засіб? Естественно, Что то, ты? что будет передвигаться по дорогам общего Ви пользования. навіть не знаєте правил дорожнього руху. Так я вам поясню. Транспортний засіб – це якщо встановлений робочий об'єм двигуна,
і приводиться за допомогою що двигуна, якщо да? Правильно, Ну, но в транспортный случае засіб. использования на дорогах общего Скажіть, будь ласка, яка пользования. різниця між цим і цим мотоциклом? Абсолютно Яка? разное. Этот Яка? имеет право использоваться на дорогах Де це общего передбачено? Де пользования. це передбачено? Он прошел регистрацию. Так, в а этом. це не А право, этот прошел в правильно. регистрацию Федерации Так от правильно. мотоспорта. Так от я вам ще раз Это поясню. инвентарь, Должна что бути непонятно. Посвідчення митниці. По- Або По висна какой декларація, по на какой підставі причине? якої завозиться транспортний засіб взагалі на територію нашої держави. Это не Після транспортный чого- засіб. Я вам говорю, Ну, это тоді не спортивный можна. инвентарь. З вами просто прийти Хорошо, до висновку, если я це купил, з тим, що- если я купил Я вам поясню, гантелю, дивіться, стоїть транспортний засіб. Бачите автомобіль. да, Ви зараз на чайки ганяєте на ньому. не гоняем. Ні, ну допустим, ганяєте. Це не транспортний засіб? Це не Вот. транспортний засіб. Тому що ви ганяєте, да? это транспортное средство по причине того, что у него присутствуют номера и так далее. Правильно. Где вы? Вы на тут дороге? нету Это- транспортного Хорошо. средства. Вы где его остановили? Вот, Где территория гаражно-будівельного кооперативу. Вы Посреди его здесь ГБК остановили? стоит... Вы остановили его здесь? Кого? Вот этот вот Да мотоцикл. его не надо Он останавливать. не на него ехал? должны быть Он не документы. ехал? Вот смотрите, стоит эвакуатор. Это не С чего вы взяли, что на него должны быть документы? Он в розыске? Покажите ориентировку на розыск. Ви просто не знаєте законодавство і починаєте щось сперечатися. Хорошо. розказувати. Ну. Спортсмен купил себе гантелю. Так, спортсмен. Вот. Так. Вот, хорошо. Купил себе гантелю. Гантеля має двигун? Ну вот, гантеля. Гантеля В має принципе. двигун? То есть это спортивный Ви инвентарь. розумієте, що таке кваліфікація вообще? Що таке транспортний засіб? Это Тобто, не якщо вона является підпадає, транспортным средством. Ну, гантеля немає двигуна, вона не може їхати. Естественно. понімаєте? А этот имеет право ездить, потому что он участвует в шоссейном мотоциклетных кольцевых Я не можу гонках. з вами спілкуватися, тому що ви не знаєте законодавство, починаєте С доказувати. чего вы взяли, что он должен стоять на регистрации? Объясните мне. Це транспортний Он не используется нигде, кроме Зараз прийде- зараз шоссейно прийде кольцевых. Слав- Я Службовець. посиджу на ньому просто. Ну Включіть посидіть, установку. які питання. Ти ж таке, він ж мокрий. Цей. Ты написал в Зараз- Арге зараз все это прийде- беспредел, да? Зараз Ні, прийде- вони уникли. Вони чесно написали, що прийшли, перевірили документи мотоциклів на вулиці і підстави. Все. Про те, що заходили в гараж, нічого не писали. Почему? Почему? Ну, Он что- же, они же стояли в гараже. А самим, я сам напишу. Они имеют право в гараж зайти. Почему? На основании, у них же нет этого Это вот обыска. владение кооператива. Подождите, гараж же является частной собственностью, правильно? Ну, в принципе, приватная В властность. принципе, но они же милиция. А может, А милиция не имеет права без ордера да заходить, я же могу производить обыск. взять, сбить кого-то, поставить в гараж машину и сказать, извините, не имеем права. Они же А они, да, если у них есть ориентировка, то есть и они Ну, уверены, они они берут в приехали суде, соответственно, постановление на обыск. То есть они не предъявили нам никаких документов Не, по ну вот поводу сегодня у них был старший, приходил у нас, спрашивал машины, где разбирается кузова. Я говорю, у нас нету разборки кузовов. Не, естественно. То есть на основании этого может быть. То есть проверено и так далее. Мотоцикл данный не числится в угоне. Он стоит на учете в Федерации мотоспорта Так, а чего вы Украины. спорите? Он состоит на учете? Да, конечно. Пускай завезут на штрафплощадку. завтра Завтра приедете, принесете разберетесь, да и документы и всё. вам отдадут. Так, не вопрос. понимаете, в чем проблема? В том, что по документам Федерации мотоспорта они не хотят возвращать данное транспортное средство, так как ссылаются на то, что мы его эксплуатировали на дорогах общего пользования. А мы его не эксплуатировали на дорогах общего пользования. У нас приехал бусик, отвез на соревнования, Я забрал, я да. сторож. Ну вот, то есть просто Ну он же мотоцикл не забирает, есть документы. ключ от моей R1. От чого? От моего мотоцикла R1 Yamaha. Вот, документы я вам предъявил на нее. Як вас зовут ще раз? Василий. Василь, ви бачите, спілкуюсь з ким? Прив'язаний лентами підряду в колеса і спікати інформацію, їхали. Да, да. А? Повезло.
43, 21. А мы это поснимаем. Да, отломайте, отломайте. Авария, телефон 096 486 13 Мама колись, коли тільки вступила в академію ВС, перший такий рік набирали такі, знаєш. Розказував мені однокласник, він теж пішов. Ну, у нього теж батько працює. І він такий, типу, ну, розказує, хлопці виходили, ну що, іспитний столик дав, на 2, дай все одно поступили. І поступали, це перший рік. Мама каже, ну йди ти, мабуть, академію ВС, ти щось як ти так знаєш, на це дивився. Потім мама каже, ну що, документи зібрав? Я кажу, ну от зібрав, мама. Блін, пізно вже документи не приймати. Ну, не фізно. Буває наряді, давай запишемо рахунок. Буває наряді, станція метро Дарниця. Магазин мобильный телефон. Неизвестный забрал мобильный телефон. Предмет. 25 років. 180 Залізнична, на Озерную. Да? Залізнична это частная структура. Да, они должны. На Озерную это государственная. 103. Но озерный это где? Озерная это на Оболоне. Телефон заявителя 093 838 49 72. Держись на заявником, попрацюйте по орієнтуванню. Сейчас отломают этот вот. Да не надо, вон в бок. Подрамник не выдержит. Сейчас отломается подрамник. Подрамник не выдержит, он только на сидушку и пассажира рассчитан. На 80 кіло розрахований, а ви йому 180. Надо же какие-то бумажки. Вивагу його на нього. От так, я ж таки сідав. Долго убираться. Документы мне выдадите об изъятии? Да, вы уже у кого-то изымаете его. С чем-то я же должен его забрать. Куда везете? Запроси, а то лучше что-то. Документ выдайте об изъятии. А? В смысле? Мотоцикл красавчик. Да.